Всем привет, меня зовут Паша, и на этом канале мы говорим и обсуждаем музыку. Я думаю, все уже прекрасно знают, все в курсе, Кендрик Ламар выпустил новый альбом после 5 лет тишины. Любой вообще вздох Кендрика Ламара — это важное музыкальное событие, о котором я, конечно же, хочу поговорить своевременно, но суть в том, что о Кендрике Ламаре можно говорить, ну, о его музыке, можно говорить в двух вариантах. Первый вариант — это очень кратко, очень сжато по довольно первичным эмоциям. И второй вариант — это спустя длительное количество времени с полным разбором, с анализом, который занимает очень много времени. Как вы видите по таймингу этого видео, я на данный момент выбрал первый вариант. Объясняю почему. Потому что альбом вышел 3 дня назад. Я его послушал 2 полных раза, и, как и с любым альбомом Кендрика Ламара, я понимаю, что чтобы полностью его осмыслить, уйдут месяцы, иногда даже годы. Но так как мы живем в довольно быстро меняющемся информационном пространстве, конечно, первые эмоции хочется выразить и поставить оценку. А разбираться с альбомом уже в полную его глубину и то, как он будет дальше влиять, а работа Ламара — это, ну, вещь такая очень сложная, понятно, что мы к этому рано или поздно вернемся. Потому что альбомы Кендрика Ламара — это всегда сложно, это какая-то комплектность, комплекс, ну, в общем, сложные они, нужно понимать, нужно разбираться. Кендрик никогда не делает каких-то довольно простых и понятных заявлений. Понятно, это не поп-музыка для танцев. Кендрик — это всегда какое-то заявление. Важное, интересное, сложное, умное. И этот альбом — это не исключение. И давайте, наверное, переходить к сути. Альбом Mr. Moral and the Big Steppers — это двойной альбом по 9 треков на каждую сторону. Также включает 2 интерлюдии. И первая и самая важная эмоция от этого альбома — это то, что Кендрик Ламар выходит на новый уровень честности, откровенности, открытости, какого-то признания, познания. Потому что то, на какие темы и о чем он тут говорил, я раньше в его творчестве настолько явно не встречал. То есть тут мы буквально погружаемся в его душу, где он говорит не только о проблемах мира, о политических проблемах, выражает свое мнение, свой голос, проливает свет на эти проблемы. Он также говорит о своих внутренних проблемах, о проблемах своей семьи, о том, как он вообще живет, какие у него, возможно, были травмы еще из детства, отношения с родителями. Это все очень важные темы, которые мы тут можем проследовать. И для рэп-альбома, хип-хоп работы это очень интересно, очень важно. Естественно, то, как это подает Кендрик Ламар, всегда работает на максимально высоком, каком-то таком просветленном, я бы сказал, уровне. И тут есть такие моменты, допустим, буквально с первого же трека, это United in Grief, где Кендрик просто честно предупреждает, что меня не было 5 лет, и мне есть что сказать, поэтому готовьтесь. И сразу же добивает треком N95, где у нас довольно понятная отсылка к маскам на лицо. И сразу же переплывая в третий трек, где у нас в целом песня о личной жизни Кендрика Ламара, называется Worldwide Steppers. И в целом эта тематика прослеживается весь альбом. И это работает, это очень четко, это очень ясно, это очень откровенно и лично. Также у нас тут получаются целые эмоциональные качели с треком вроде We Cry Together, где, кстати, под сэмпл Florence and the Machine с песни June мы получаем такую сценку очень грязного, очень неприятного разговора пары, которая ссорится между собой. Это тоже в целом репрезентует то, в каком месте мы сейчас находимся в целом мире, и при этом Кендрик отражает это на себя, то, что он переживал, как это тоже происходило. При этом дальше мы получаем, допустим, трек Count Me Out, который мне очень сильно понравился за счет того, что всегда интересно с мужской перспективы посмотреть на то, как человек рассуждает об отношениях, а тут он говорит о довольно, как я понимаю, токсичных отношениях с девушкой, от которой он принял решение
выйти, уйти, и ему от этого намного полегчало. А еще он тут даже поет, и это тоже очень интересное такое разнообразие для альбома. Скажу сразу, не обошлось без треков, которые для меня лично просели. То есть, например, трек Silent Hill. Это в целом больше, ну, такая обычная рэп-песня без претензий на что-то интересное. То есть, наверное, она должна была быть на этом альбоме, но у меня лично она вызвала ну, какие-то довольно странные эмоции, потому что она выбивается из стилистики альбома и немножко так ну, возвращает в реальность, скажем так. Но, несмотря на то, что, допустим, трек Silent Hill находится на второй части альбома, на первой, например, трек Rich Spirit тоже был средний по звучанию. Мне понравилась откровенность Кендрика, но по звучанию он все-таки немножко подкачал. Я все равно считаю, что вторая часть альбома мне понравилась немножко больше, потому что финал, то есть это композиции Savior, Anti-Diaries, Mr. Morale и Mother I Sober и заканчивая Mirror, все композиции просто бьют в цель, в точку, они потрясающе звучат. Как обычно, Кендрик — это посол культуры темнокожего населения, и так как это делает Кендрик, этого не может делать никто другой. Если именно завершать какие-то мои мысли об альбоме, я считаю, что Кендрик раскрылся с очень интересной стороны. Это другое звучание, то есть это то, чего я, наверное, от него не ожидал. Это более простые, я бы даже сказал, попсовые инструменталы, которые, ну, естественно, никакие не попсовые, заходящие чуть ли там не в какую-то блюзовую тематику. Это здорово звучит под его читку, это работает и создает потрясающий концепт. Но, наверное, есть на этом альбоме и минус, который я уже сейчас понимаю, и попытаюсь вам объяснить понятнее. Вот смотрите, у Кендрика Ламара есть два, ну, просто великих альбома. Это To Pimp a Butterfly и Good Kid, Mad City. Также есть Damn, который тоже альбом, ну вот, близко к великим, но как бы нет. И смотрите, суть в том, что чтобы оценить культовость альбома Good Kid, Mad City или альбома To Pimp a Butterfly, не нужно знать всю дискографию Кендрика Ламара, не нужно быть знакомым с его персонажем, в целом не нужно о нем знать ничего. Потому что если погрузиться в эти альбомы, потратить на них время, почитать тексты, ты понимаешь, что этот альбом великий. Что касаемо альбома Mr. Moral and the Big Steppers, я считаю, что этот альбом не получится понять в той степени, в которой его понимают те, кто хорошо знаком с творчеством Кендрика Ламара. Совсем, то есть со всеми его альбомами до. То есть, чтобы раскрыть для себя этот альбом, нужно понимать, кто такой Кендрик Ламар, какой у него посыл, что он делал до этого, и на вот этом фундаменте его новый альбом работает. Но если этот фундамент убрать, этот альбом будет непонятен. Может ли себе Кендрик Ламар такое позволить в данном моменте своей карьеры? Конечно, да, это даже не обсуждается. Но если мы говорим об альбоме, который все-таки альбом это всегда что-то отдельное, то тут альбому требуется еще дополнительная поддержка наследия Кендрика Ламара, чего, к примеру, не требуется его другим альбомам. Как бы лично я считаю это в каком-то плане минусом, возможно, недоработкой, но при этом абсолютно понимаю, почему и как это было сделано. Ну и в целом, как я говорил, после двух полных прослушиваний, прочитки текстов и неглубокого анализа, потому что на глубокий анализ нужны месяцы, моя оценка альбому Кендрика Ламара Mr. Moral and the Big Steppers 9.0 из 10. Я думаю, все понимали, что низких оценок тут быть не может. Кендрик Ламар — это человек, чья креативность не знает границ, и то, какой продукт он выдает, это что-то для книжек по истории. Поэтому спасибо Кендрику Ламару. Я с нетерпением жду, когда я смогу еще глубже погрузиться в этот альбом. И, конечно же, я жду вашего мнения, кто послушал альбом, кто собирается слушать, как вам, какие вам песни понравились, как вам концепт, как вам пластинка. И все вот это пишите, мне безумно интересно было бы почитать. А у меня, пожалуй, на сегодня все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.